Да потому что это самое универсальное решение абсолютно для любого интерьера. Самое, конечно, уместное — это кухня с гостиной, потому что соединяются два интерьера, это общая зона, и чтобы ее визуально соединить, при этом не потерять акценты, не потерять эстетику, трековая система освещения оптимально для этого подходит. Ну и, конечно, благодаря тому, что там много опций, можно создавать разные световые сценарии для разных мероприятий, например, там праздника или какого-то вечернего просмотра телека. И для этого отлично подходят треки.